На конкурс дети читают стихи. Полина Ведякина, 7 лет. Огни Барто, Аленка. Детство прошло. Золотая пора. Летом в лесу распевать у костра. В речке купаться. Лежать на песке. Слушать, как поезд шумит вдалеке. Нет больше Аленки, девчонки босой. Веселой Аленки с пушистой косой. Тяжелые танки полями прошли. Аленкино детство, как травку смели. Аленкино детство, ты кажешься сном. Есть партизанка в отряде лесном. Лет ей немного. 11 лет. Смелее Аленки разведчицы нет. Это она, это Аленка под вихрем огня. Своих донесла, что в лесу западня. Это она, пробираясь во мгле, все разузнала в соседнем селе. А нынче, накинув платок расписной, ходит Аленка тропинкой лесной. Она собирает подруг ногу, вместе с подругами пляшет кругом. Ночью в деревню фашисты вошли, у каждого дома стоят патрули. Пушки немецкие в каждом саду. Пляшет Аленка у всех на виду. Пляшет Аленка и звонко поет. Все пулеметы Аленка сочтет. И распевая еще веселей, песни пройдет мимо всех патрулей. Доброе детство навеки прости. Нету Аленки другого пути.